всем эта проблема знакома. Интересно, сколько весит твой пылесос? А мой пылесос весит меньше 3 килограмм. И еще для того, чтобы им пользоваться, не надо его таскать из угла в угол. Его можно катать. На, попробуй. Ой, как легко и удобно. Но еще он очень красивый. Вот мой мне приходится прятать в шкафу, а этот я бы с удовольствием поставила в комнате, и он бы не испортил мне интерьер.